Праздничные мероприятия, посвященные Дню государственного флага, прошли во всех поселениях района, а также на нескольких творческих площадках города. «Взвейся в небо, флаг России гордый, в лучезарном небе вознесись, триколором, красным, синим, белым, гражданин России, ты гордись!» В молодежном парке в рамках акции «Неделя в парке» прошла творческая концертная программа «Российский родной триколор». Перед зрителями выступили воспитанники объединения развития творчества «Жар-птица». Артисты подготовили настоящий концерт. Исполнители песен сменяли зажигательные танцы. Один номер был ярче другого. Вот так по-творчески, ярко и интересно отметили День государственного флага славянцы. Анна Монастыренко, Игорь Иванчуков, программа «События».